Это не просто отель в Турции, это настоящий мультипликационный мир для всей семьи. И этот отель Nickelodeon — долгожданная новинка, которая находится рядом с парком Land of Legends. Представьте, вы заселяетесь в номер, а он оформлен в стиле любимых героев детей: Щенячий патруль, Спанч Боб, Черепашки-ниндзя. И каждый день в 11 утра мультяшные персонажи приходят прямо на ресепшн. Дети могут с ними пообщаться, обняться, также сделать красивые фото на память. И это не шоу, а настоящая магия детства. У отеля свой бассейн, водные горки и близость к легендарному парку развлечений Land of Legends. Питание полный пансион плюс. Трехразовое питание плюс безалкогольные напитки. Никаких забот, только отдых. Для расчета стоимости тура в этот отель напишите нам Provence Travel по номеру.